Здравствуйте, представители знака зодиака Водолей. Таро-прогноз, гороскоп на неделю с 22 по 28 января. Давайте узнаем, каковы подсказки карт. Будем, конечно, реалистами. Любой прогноз не расскажет о личной истории каждого из вас. Но я так надеюсь, что вы переложите какую-то свою историю на метафорические образы карт. И у нас сегодня очень добрая колода Таро языческих кошек, где прорисованы действия. И вот эти действия вам подскажут, как правильно сориентироваться в той или иной обстановке, ситуации. Или какой-то жизненный пазл, та проблема, которая для вас сейчас наиболее актуальна, стоит на повестке недели. Будет, несколько вариантов к решению. И две составляющих, самые важные, это как неожиданности недели и что важно знать. Вот давайте такие вопросы мы с вами зададим. Итак, для водолеев на неделю с 22 по 28 января. Вообще в знаке зодиака Козерог у нас будут на этой неделе две планеты – Марс и Венера. И для кого-то либо личная жизнь, либо откуда ко мне приходят деньги или какие-то еще вопросы, связанные с финансами. Может быть, это недвижимости касается или имущества, или вопросы с банками тоже могут быть актуальны. Итак, перевернулась карта башня. Вообще карта башня – олицетворение тюрьмы. Это та тюрьма, то, что вас сдерживало. И правда, Плутон переходит в ваш знак. И это не тот Плутон, который был в Козероге. Козерог – это структура, это власть, это какая-то система. А вы – это свобода, это творчество, это новое качество жизни, новый вкус к жизни. И для вас вот именно башня, она проигрывается, как какие-то оковы спадают. Это, конечно, может и приходить через турбулентность. Это может быть и путем, когда какие-то непредвиденные ситуации. Но просто знайте, что для вас это правда новые возможности. Увы, возможности не всегда приходят таким образом, как мы это ожидаем. Но всегда по карте башни даже патовая ситуация предполагается, что мы успеваем запрыгнуть в последний, словно вагон уходящего поезда, или вот эту птицу счастья ухватить за хвост. Вот надо быть внимательным к деталям и чего-то не упустить. И, наверное, соглашаться с тем, как будто, да, если мы говорим про Плутон, что мы не в силах изменить. Вот это будет важно на последующие 20 лет. Если что-то уходит из вашей жизни, отпускайте, мои дорогие. Вам только вперед. Давайте теперь я сама достану карту. Видимо, кому-то, может быть, и важно это услышать. Тут могут быть, знаете, как, если на нашем земном уровне, допустим, изменения, допустим, законов. Вышел закон, который препятствует вам оформить какой-то документ. И вполне вероятно выйдет какой-то следом подзаконный акт. У кого-то просто держите руку на пульсе. Так в нашей жизни, увы, бывает. И важно успеть, может быть, в какой-то отрезок времени. Итак, что важно знать? Чего не избежать или неожиданности? Чему сейчас не время для вас, мои дорогие водолеи, или что вам может помешать? А что вам будет помогать? Что скрыто? Достанем такую карту. И по основным сферам жизни: дела, работа, бизнес. Денежную энергетику смотрим. И личная жизнь. Итак, давайте поразмышляем, что же важно знать. Карта прогресса, правда, карта перехода. Это еще и карта сдачи экзамена. Для кого-то из вас буквально экзамен. Может быть, получение документа, сертификата. Вы проходите или проходили курсы, и вот теперь вы заканчиваете. Или для кого-то из вас это жизненный экзамен. Может быть, это просто интерес. Я решил изучать языки. Или языки программирования. Или какая-то другая составляющая, наука, ремесло для вас, может быть, будет интересно, буквально даже ремесло. И в последующем эти знания мы применяем на практике, и растет наш доход. Буквально карта прогресса и в этом проигрывается тоже. Все-таки у нас идут пентакли. Для кого-то это жизненный экзамен, когда проходит, знаете, своего рода тоже жизненный этап, он какой-то уже вами пройден, и вы сейчас словно на пороге. Для вас осталось только перешагнуть. Но эта карта тогда говорит:
Будь открытым миру, будь открыт новым возможностям, и для тебя не будет ничего невозможного, если ты будешь вот как раз из области рационального или какую-то свою мечту ты на самом деле захочешь реализовать в нашей повседневной жизни. Вот об этом тоже может говорить карта. Почему и прогресс как будто есть. Неожиданности. Шикарно, мои дорогие. Правда, я бы сказала по этим двум картам. Вот, мои дорогие водолеи, если кто-то смотрит и все никак не может приступить, допустим, я хочу изменить профессию. Приступайте к новому обучению. Вот здесь проиграется сфера IT. Шикарно, это точно. Или работа, связанная с интернет. Работа, связанная удаленная, как будто, да? Или работа, связанная с перемещениями. Кто-то из вас, может быть, хотел всю жизнь путешествовать и работать на самого себя. Удаленно, опять же, да? И у вас это получится. Вот что-то вы как будто изучаете, узнаете, и весь мир перед вами открыт. Какие-то удивительные возможности. А ведь эта карта, точнее, эти две карты для кого-то из вас, мои дорогие водолеи. Вы умеете видеть мир глазами ребенка. Вы умеете не терять свою мечту. И вот реализовать ее. И не важно, какой у вас возраст. Главное, но, знаете, не быть очень прагматичному, а понимать, что чудеса случаются с теми, кто в них верит. У вас шикарный старший аркан. Конечно, он может говорить конкретно о получении денег, например, правда, почему нет? Аркан мир. Вообще это само по себе гармония, мир. Это нет ничего невозможного. И посмотрите, это гармония в душе, безусловно. И когда мы получаем то в конечном итоге, или по этой карте как будто на неделе у нас есть возможность благодаря приложенным усилиям на последующий период сделать какой-то для себя хороший рывок в будущее. Такой вот квантовый скачок, когда вы останетесь довольны, когда полная идиллия. У нас в виде восьмерки лемнискаты, два кота и как будто единство того, что и внизу, и вверху. Это будет очень важный философский момент, что вверху, то и внизу. Может быть, кто-то из вас, интересной духовной практики Гермеса Трисмегиста – это один из важных принципов как раз герметизма. И это на самом деле, я уверена, наверное, за время пребывания Плутона в вашем знаке это будет доказано наукой. Но по части квантовой физики она где-то к этому очень приблизилась. И нет ничего невозможного, правда, мне нечего добавить. Но от ваших приложенных усилий, вот вам только стоит поверить в самого себя, и выстроится какая-то канва, или выстроятся ваши действия. Главное, не отрицать, не говорить «я не могу» или «этого не может быть». Откроются новые двери, встретятся те люди, которые нужны, и у вас все получится. Ладно, идем дальше. Чему сейчас не время? Правда, удивительное сочетание. Не время от чего-то отказываться. Хотя по этой карте не время искать выход, может быть, какой-то из лабиринта, а просто допустить самое невероятное. Может быть, об этом говорит карта. Безусловно, туз мечей – это когда мы можем что-то резко отрезать, словно. Или сказать «нет, этого не может быть». Не отказывайтесь от альтернативных вариантов развития событий. Допускайте это самое невозможное, невероятное стечение обстоятельств, каких-то ситуаций жизненных. И даже кризис для вас будут новые возможности. Мне нечего добавить. Мои дорогие водолеи, я надеюсь, вы меня правильно понимаете. Вот такие удивительные арканы. Что вам помогает? Карты живут своей жизнью. И все то, что я говорила по карте башня, что для вас падают какие-то оковы. Для вас, если даже для кого-то это патовая ситуация, или для кого-то из людей в вашем окружении, это как крушение чего-то, или какие-то сложности, то для вас это новые возможности. У кого-то банально, вот чтобы перевести на наш земной язык, предположим, человека лишают должности по вашему месту работы, по какой-то, может быть, банальной причине или по какой-то причине, которая, как тоже стечение обстоятельств. Для человека это тяжело, грустно, а для вас
это как возможность занять эту должность. Вот подобное в любой сфере жизни, какая-то ситуация, то, что для кого-то в минус, для вас может проиграться в плюс. Для кого-то в минус по документам что-то будет, а для вас наоборот в плюс. Вот просто поймите, что для вас сейчас как будто нет преград. Старший аркан. Но будьте внимательны к событиям, которые приходят к вам извне, к обстоятельствам, к информации, потому что мы никогда не знаем, где эта возможность поджидает, правда. Что скрыто? Да тут много возможностей. Тут самое главное не замечтаться. Понимаете, тут быть реалистом нужно. Здесь где-то не одевать розовых очков и не думать, что без наших усилий все получится. Вы можете на этой неделе получить, ну, знаете, как какую-то вдохновляющую новость или какую-то информацию, и захочется для вас расслабиться где-то. А нам говорят, вот если даже какая-то тема вас или как инсайт посетила, вот я хочу что-то сделать, то это нужно переложить в какую-то реальную плоскость, начать что-либо изучать или понимать, что эта мысль, она ко мне пришла не случайно. Это мне нужно что-то продолжить и попытаться переложить на реалии какие-то. И у вас как раз это получится, и будут продолжения как раз ваших намерений, целей, или мы, как говорим, открываются новые перспективы. Здесь будет важно, как и не устроить себе глубокую философию или не искать черную кошку в темной комнате, так и не одеть где-то себе через эмоции, ну, розовые очки. Что скрыто? Много возможностей, в принципе. И карта говорит отчасти. Семерка кубков. Эта карта, называют ее как фантазии или иллюзорного успеха. Но в данном случае через фантазии, то, что кто-то назовет фантазиями, другой назовет мечтой. И тут как раз вот скрыта какая-то мечта. Или, с другой стороны, увидеть через какие-то обстоятельства все-таки реальность, ведь может быть и много каких-то наших желаний, но соотнести, что наиболее близко к реальной жизни теперь, для вас будет тоже важно. Где-то и мечтать, но и быть реалистом. Понимаете, вот, наверное, вот это тонкий нюанс, вот эту тонкую грань для вас, мои дорогие водолеи, словно ее держать в фокусе внимания. И это будет означать гармония, по сути дела. Это и есть, что вверху, то и внизу. Дела, работа, бизнес. У кого-то поездки, у кого-то карта скорости, карта прихода быстрых сообщений, карта людей, которые могут внезапно появиться в нашей жизни, и карта того, что мы чего-то не можем отложить на потом, нам в чем-то придется проучаствовать. Или, правда, совершить какую-то поездку, или отправиться, или чего-то не упустить, мои дорогие. Идет энергия движения. Может быть, правильно провзаимодействовать с конкретным человеком или осуществить важный разговор. Или, вот я как говорила, кого-то снимают с должности, а вам, значит, надо не упустить что-то, а именно ухватить в нужный момент, чтобы не прошляпить чего-то. Держите руку на пульсе. У вас на кону, ну, новое качество жизни может стоять. Какое-то совершенно иное, нежели было до того момента. Давайте посмотрим, что на финансы. Вот у кого-то, как и предложение, действительно, либо новые должности, либо новые способы заработка. По этой карте иногда словно пространство нам помогает. Вселенная как посылает какое-то сообщение. И первый момент оно нас может где-то шокировать или ввести в какой-то стопор. Но в последующем мы понимаем, что это было нам во благо. У кого-то буквально получение денег или решение какого-то вопроса с имуществом, финансами, в банках, с недвижимостью тоже может быть. У нас словно арка изображена на карте. И кот катит туда пентакль. Это вот и есть тот мир, который открывается перед нами. Перед вами, мои дорогие водолеи. Нет ничего невозможного. И вот здесь через новые возможности, новые способы заработка. Я бы не сказала с учетом двух старших арканов и тройки пентаклей, что важно знать.
что это ситуация одной недели. Нет, и можете где-то, ну, так и расслабиться и никаких действий не предпринять. И тогда эта неделя каким-то позитивом в одной неделе может и закончиться. Но тут очень важно что-то продолжить, наверное, как по Плутону, лет на 20 вперед. Личная жизнь, точно, продолжить, сделать какой-то выбор. У кого-то выбор в личной жизни, у кого-то в работе. Правда, личная жизнь не только про любовь, а еще это ваши амбиции. И ваши амбиции, они как раз тут должны быть на первом месте. Амбиции это не значит, что наши доказательства или какой-то наш внутренний пафос или внешний даже. Нет, это с чем-то определиться. И тут своего рода развилка. Куда? И вот у нас такой код. Это двойка жезлов. С одной стороны, это карта новых возможностей, новых берегов. И правда, с чем-то определяться придется. Может быть, и правда у кого-то проиграется, как, ну, была развилка жизненно важная, когда два партнера, может быть, любовный треугольник все-таки у кого-то и так может проиграться. Но все же жезлы, дела, работа, бизнес, и поэтому я больше вижу решение вопросов через финансы и какую-то вашу личную составляющую, что вы хотели бы для себя осуществить. Или какого качества жизни вы хотите. Вот если вы поставите перед собой цель, ее как будто нужно выбрать, нам об этом говорит карта, то нет, ничего для вас невозможного. Удивительная вообще сама по себе неделя, которая открывает перед вами новые перспективы. Может быть, у кого-то это проиграется больше в личной жизни, правда, и вы будете словно на выборе. Какие-то хорошие, добрые известия. Или даже если известие, мои дорогие, для кого-то словно патовое или внезапное что-то, то тоже, знаете, нужно додумать. Для вас где-то скрыты возможности. Перекладывайте на себя, мои дорогие водолеи, и будьте счастливы, будьте любимы всегда.